К нам в редакцию обратились жители нового района, а именно жильцы домов номер 5 и 9, проживающие по улице Картозя. 3 суток в этих домах не было света, а ведь здесь живут пожилые люди и маленькие дети. В квартирах нет тепла, горячей воды, готовить невозможно. Люди грелись лучами солнца, выходя на улицу. Если раньше электричество поступало в квартиры по введенному графику, то эти 3 дня жильцы были практически без света. Мы не можем так больше жить, уже 3-е сутки подряд у нас нет электроэнергии, дают, то есть на пару секунд отключают, и это периодически происходит. То есть мы согласны с этим графиком, с этим живут весь народ Абхазии, мы согласны также проживать, пока это необходимая мера, но даже в этот график, который нас должны обеспечить светом, нам не дают эту электроэнергию. Пожалуйста, услышьте нас, объясните, если можно, где-то помощь, может, вам не нужна, мы согласны, мы даже и с детьми, и взрослые все пойдем, вам поможем, где возможно, мы рядом встанем. Астанда Касландзе также обратилась к жителям нового района с просьбой отключить майнинги, если они у кого-то все еще работают. Мы, инициативная группа улицы Картозя, дома номер 5, мы решили сегодня собраться все соседи, то есть и открыли все свои дома. Мы начали с себя, мы показали, что у нас в квартирах, в жилых помещениях, в гаражах не установлены майнинги. Дальше мы идем уже по всему новому району. Пожалуйста, присоединяйтесь к нам, пройдитесь по-соседски к своим же соседям, посмотрите, у кого они установлены. Если установлены, вы можете забрать. Если вас кто-то не пускает в квартирные дома, обращайтесь к нам с этими списками, правовую основу мы вам обеспечим. Пообщавшись с жителями, мы обратились в СУЭС, чтобы узнать причину отсутствия света в новом районе. Как оказалось, ввод номер 3, который питает население нового района, был поврежден. По словам специалистов, данное повреждение очень трудно определить. Мы работаем уже 3-е сутки, ребята стараются, и в ночное время продолжаем работы. Трудность определения места повреждения еще связана в том, что нет напряжения в светлое время суток, а ночью мы попытаемся подать напряжение хоть как-то для того, чтобы немножко люди погрелись, потому что совсем обесточить население на протяжении 3 суток не получается. Данная линия начинается от подстанции Сухум-2 и идет до пересечения улиц Лакоба и 30 сентября. Далее другими отходящими линиями расходятся по новому району. Поэтому 3 дня без напряжения находились улица Гумистинская, Картозя, 30 сентября, частично Чалмаз. Стараемся им подать, но не можем подать в нормальном режиме, потому что в любом случае линия не работает так, как должна. То есть у нас срабатывает защита от земли, то есть земляная защита, где-то есть утечка напряжения на землю. Это невидимое повреждение, его очень сложно отыскать ввиду того, что линия она разнородная, воздушно-кабельная, и протяженность линии тоже большая, порядка 3,5 километров. Большое количество сотрудников СУЭС было задействовано в работах на данном участке. Лаборатория, кабельная служба, электромонтеры сетевого района, диспетчерской службы. Все трудились, чтобы выявить причину отсутствия света и поскорее подать напряжение в дома. Черноморэнерго дало нам возможность запитать, вчера еще дала возможность запитать нашу электролабораторию. Подстанция Сухум-2, она находится в графике, но нам оставили возможность подключиться к трансформатору собственных нужд. Этот трансформатор предназначен только для питания оборудования самой подстанции. То есть от него население не питается, он маломощный, но тем не менее нам дали такую возможность поработать, потому что если мы не сможем поработать в таком режиме, то это будет очень-очень сложно. Пока наша съемочная группа выясняла ситуацию и готовила материал для эфира, специалисты СУЭС нашли повреждения и устранили его. Лаура Капш, Ахрамичба, Абхазское телевидение.